Это школа, одна из лучших на Украине. У нас постоянно ребята сборная команда и Учитывая то, что возраст очень разный, я буду ориентироваться в основном на тех, кто меньше. Как называли? Казаки, в общем-то, назывались кавалерии. Также на данном предприятии, на данном объекте есть пожарный пост. Вы все знаете, что такое огонь. Да? Огонь он может приносить как добро, так и привести к беде. В несчастном случае. Чем борется с огнем, если уже произошла беда? Один из видов души пожар, пожародушения, это не души Вот перед вами находится пожарный пост конюшки. Здесь находится вагор ведро, лопата, песок. Чтобы... Зачем песок? Держите. Засыпать его. Вот, правильно. Также вот находятся огнетушитель. Это углекислотный огнетушитель. Э -э в, в случае пожара срывается чека, переворачивается и кратковременными нажатиями и через этот раз вот выходит углекислота, которая тушит. Это кто-то в частном доме. Да, в доме есть и в квартире и в частном доме в частном доме у некоторых может быть еще остались печные отопления если есть вы знаете да что к печке маленьким нельзя подходить подкидывать уголь или дрова должны только взрослые знаете об этом если у кого газовый котел категорически запрещается маленьким деткам подходить к нему только взрослые могут его обслуживать и отходы жизнедеятельности лучше Лошади очень разных пород у нас. В данный момент Ляшер просит, он кричит, чтобы я не забыла, что он там стоит. Я открою вам коня, вы просто посмотрите. какая. Как... Посмотрите, что лошадь обладает огромной физической силой. Во-вторых, она хорошо вооружена. И очень опасно, если она агрессивно настроена. То есть, если вы дома у бабушки видите лошадку, к ней нельзя бежать и Это Ой, я люблю. Это опасно. Вы прощали минуту, что вы Какая это мать? что сказать? Какого цвета лошадка? Рыжая. Подождите. Когда? Да. Не, она сбежала.

Это праздник жизни. А где старшие группы? Что еще? Uh -huh. Это правила пожарной безопасности, газовое хорошо. оборудование, печные. Школа провести беседу. Но мы индивидуально еще сами Спасибо, приедем, да? но вы со своей стороны, чтобы да, тоже... А О, вот это красавчик. Обязательно, хорошо.